Посреди двора стала очевидно, улица светлей, нужно одеваться, нужно потеплей. Вот молодец, как тебя зовут, девочка? Мия. Мия, а сколько тебе лет? Ой, это сколько? Нет. Скажи, пожалуйста, сколько это? Три. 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 Ага, хорошо, Миля. Так, где тут наши подарки? Хороший стишок рассказала Миля. Сейчас, да, дедушка подарочек хороший тебе. Ох, и мешок завязал, наверное, знатно. Помощник. Клюшница завязала. Олень или кто тебе завязывал мешок? Олень. Дедушка. Олень. Помощник, олень. Или помощник Санта-Клауса. Миля, вот тебе первый подарок. Это первый подарок. За каждый стишок по подарку. Ну-ка, кто следующий? Как тебя зовут, девочка? Элиза. Сколько тебе лет? Семь. Полных? Да. Хорошо, рассказывай. Белый снег пушистый, в воздухе кружится, и на землю тихо падает, ложится. И на утро снегом поле забелело, точно пеленою все его дело. Его, молодец, молодец. Молодец, получай подарок. Так, слабенько, конечно, слабенько, читала. Так. Хотела послушать мальчика, девочка, не ага. Взрослого мальчика. Я уже вижу, голос уже, я думал, ломается. Ну-ка, мальчик, сколько тебе лет? 12. Ну, 11. 11 еще, да? Скоро будет. Наверное. Раз говоришь 12, значит, скоро будет. Скоро на переднем сиденье сможешь ездить. А зовут тебя как? Платон. На дачу. Рассказывай нам. Не ветер бушует над двором, не с гор побежали ручьи, мороз воевода дозором, а входит владения свои. Глядит, замерили метели. Лесные тропы. Хорошо ли метели? Хорошо ли метели? Лесные тропинки замели. И нет ли где трещин? И нет ли где трещины, щели, и нет ли где голой земли? Пушисты ли? Пушисты ли сосен вершины, красив ли узор на дубах, и крепко ли скованы льдины в великих и малых водах. Идет по деревьям, шагает, трещит по замерзлой воде, и яркое солнце играет в лохматой ее бороде. Молодец, молодец, прям про меня. Не мог, короче, что-то поговорить. Так, где тут у нас? Дед Мороз чуть не состарился. Тут мальчику что-то, это не то. Это другому мальчику. Это явно не то. Вот. Держи, пожалуйста, подарок. Спасибо. Ой, спасибо. Ну что, у меня подарки вам еще есть. Кто еще смелый расскажет? Нет, я. Видишь? Ага, слушаю. Как тебя зовут, мальчик? Антуан. А сколько тебе лет? 43. 43? Взрослый мальчик. А сколько у тебя детей? А сколько у меня детей? Не знаешь? Ну ты раз? Пять. Три. Эмилия сказала пять. Ты какой? Два? Нет, четыре. Ты три. Три. Хорошо. А это кто? Четыре. Четыре, пусть будет. Я рассказываю стишок. Заяц гордо шел по лесу. Вел зайчиху, как принцессу. От макушек самых ушек заяц был в нее влюблен. Но собраться и признаться все не мог решиться он, правда? Заяц понимал, что в пути молчать неловко. Просто он слова искал, а когда нашел, сказал: ты такая, ты такая, ты такая, как морковка. Я тебе тоже припас. Звездные войны любишь? Спасибо, Дед Мороз. Ну-ка, Миля. Младшенькая девочка нам еще стишок расскажет или станцует, а давай или песенку споет. Боты. Мама снимает боты. Мама проходит дом. Мама глядит кругом. Был на квартиру налет? Нет. К нам приходил бегемот? Нет. Может быть, дом не наш? Нет.
Может, не наш этаж? Вот молодец. Значит, замечу. Это не обвал? Нет. Слон у нас не танцевал? Нет. Очень рада. Оказалось, я напрасно волновалась. Ну да. На тебе, Миля, девочка. Рассказала. На тебе, Милечка, подарочек от Деда Мороза. Ну-ка, теперь нам средненький Элизонька расскажет стишок. Или станцует, или споет. Не, Лиза нам на флейте сыграет. А ну давай. В лесу родилась елочка. Давай, а что ж делать? Пой песенку. В лесу родилась елочка. Хороводик, давайте разморозная зимой. Давайте хоровод. Дадите хоровод. Подарочки? Давай. Положи подарочки. Барабанчик положим. Ну за ручки беритесь. Беритесь. И давайте, может, давай. Бабушку давай. С Дедушкой Морозом? Бабушку. Дедушкой Морозом. Всегда готов. Кружочек. Давайте. Разморозною зимой вдоль опушки лесной шел медведь к себе домой в теплой шубке меховой. Шел он, шел с моей первой по проселочной дороге и шагая через лес наступил лисе на хвост. Давайте в другую сторону, а то бабушка уже не может. Крик, зашумел темный лес, и медведь с испугу влег на сосну большую в лес. На сосне веселый дятел мелкий домика напатил и промолвил: ты, медведь, должен под ноги смотреть. Стой, тропинка, мне гулять решил, что зимой нужно спать. По тропинке ко мне гулять, на хвосты не наступать. Молодцы, молодцы, ребята. Спасибо. Ну давайте, у меня еще подарки остались. О, и да. На, снимай. Уважу ли дедушку? Красав, как в молодости. Ну-ка, расскажи нам, Элиза. Раз флейту не взяла. Дедушка все знает. Ну давай про осень. Можно, дедушка, про осень рассказать? Можно. Дедушка любит любое время года. Унылая, да? Унылая пора. Унылая пора. А чей очарование? Приятна мне твоя прощальная краса. Люблю я пышной природы вяданье, багрец и в золото одетые леса. В их синях ветра шум и свежее дыхание, и мглой волнистую покрыты небеса. И редкий солнце луч, и первые морозы, и отдаленные седой зимы угрозы. Вот, вот. Про зиму все-таки немножко. Вот она зима. Да. А есть для тебя, девочка. Пряники сладкие, медовые. Мальчик. А я хотел прочитать. Прочитай, прочитай. Был, говорят, где-то случай такой. Ехали люди с работы домой, только доехали, вдруг чудеса. Все позабыли свои адреса, ищут, волнуются. Где эта улица, смотрят кругом. Где этот дом, ищут водители, где наш гараж. Мечутся жители, где наш этаж. Все перепуталось, все заблудилось. К счастью, такое лишь в сказке случилось. Мы рассказали про это нарочно, чтобы проверить, знаешь ли точно, где ты живешь, где ты построен, где построен твой дом и хорошо ли ты с домом знаком? Ты нам ответишь: живу я в квартире, номер ее 324, дом на Садовой, рядом кино. Все, что кругом, мне знакомо. Где это? Этого мало. Город нам свой назови для начала. Город стоит на широкой реке. А за рекой виден лес вдалеке, тянутся к лесу сады и поля. Очень красивая наша земля.
Понял, дружище, вот он какой, светлый, прекрасный, большой, прибольшой мир, где учиться тебе и рады, и расти, строить, бороться, искать и найти. Молодец, вот молодец. Хорошо читает. Молодец. Получай от Деда Мороза, Деда Мороза. Ух ты, молодцы, молодцы, ребята. Я вам остальные подарки подарю просто так уже. За то, что вы такие хорошие. Это бонусы от Деда Мороза. Маленькая сначала девочка. Держи, пожалуйста. С Рождеством, с Новым годом, счастья, здоровья, удачи. И Лизонька. И маленький мальчик Платончик. Спасибо. А на бонусы кто-то спляшет мне еще? Я там есть еще пару бонусов. Я могу сплясать. Ну-ка давай. Ай, дай, татарам, татарам, пам, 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 татарам, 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 там, там, тайрам, татарам, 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 татарам. А ну, бабушка Лена, кадриль, кадриль моя, дай, тайрам. Замечательно, замечательно. Спасибо большое. Я могу спеть. И ты можешь? А, звездный воин. А ну, принцесса так пляшет. Давай. Какую тебе песенку спеть? Ой, с песенкой. Жизнь красивенькая. Давай. Не красивенько хочешь? Давай, как умеешь. Ну, расскажи стишок. Да нет, она... Станцуем, давай, станцуй, станцуй. Ну, дефиле. Пройдись, покажи свое платье. А вместе с Милей. Дефиле. С Милечкой. Втроем давайте. Давайте втроем. Итак, кстати, давай идем на подиум, на подиум, подиум. А ну, новая давай, мужская пошли. Одежда! На карнавал, на Новый год! Костюм мушкетера, шляпа! Ковбоя. Джинсы, как... Ну, модно, да, так. Модно, модно, модно. Стильно, стильно, красиво. Молодцы, так, ребята. Принцесса. Держите вам еще бонус на двоих. Давай, проходи, Лиза. Ну давай, что, ребята, мне пора к другим детям идти. У меня еще ждут приключения в этом году. Завтра, в следующем году. В следующем году я обязательно к вам вернусь.